В этом доме людям продавали квартиры на 10, 11, 12 этажах. Хотя мы видим, что дом девятиэтажный. Людей обманули. Альбина Ермилова приходит в этот двор каждый день. Вместе с сыном Артемом они гуляют на новенькой детской площадке девятиэтажки. Этот дом со скандальной репутацией. В начале 2000-х людям предлагалось приобрести жилье по привлекательной цене. Только потом горожане узнали, что не все гладко. По словам дольщиков, застройщик Трестуфа гражданстрой, которому руководил бывший генеральный директор Константин Бабенко, продавал квартиры на воздушных этажах, то есть несуществующих. Правосудие не на нашей стороне. Однозначная позиция против нас, против жильцов домов, которые не получили свои квартиры, которые остались обездоленными на улицах, бомжить, можно сказать. Против э, тех, кто вложил деньги в э, офисные помещения, э, их тоже всех кинули. Значит, данное здание строилось без разрешительной документации, ни одного проекта не существует. Все здания и помещения были проданы 2-3 раза, всех кинули просто-напросто. Здесь жулики и мошенники, по-другому их просто назвать нельзя. Юрий Васильев еще один представитель группы обманутых дольщиков. Только вместо жилого дома они приобрели коммерческую недвижимость. В 2003 году за небольшое помещение на первом этаже бизнес-центра «Норд» он отдал почти 2,5 миллиона рублей. По его словам, сейчас такие помещения стоят гораздо дороже. Но не продать, не вступить в право собственности люди пока не могут. А тем временем здание начинает трещать по швам. Посмотрите, оно скоро грохнется, развалится. Вот эти вот окна вырезали все. Строители у меня есть даже видеозапись. Когда они вырезали, выталкивали их туда наружу. Они падали, падали до машины. Со слов Юрия, застройщик обещал, что через полгода все строительные работы будут закончены. И они смогут нормально вести бизнес. Но сроки затянулись. Сейчас на верхнем этаже вместо офисных помещений горы мусора. Вход заколочен досками, чтобы случайные люди не подожгли его. Сколько раз мы э, обращались в контролирующие инспекции? инспекцию строительного надзора, в МЧС, то есть как бы те, которые должны отвечать и соблюдать требования по строительству, требования по нормативам, по положенности того, чтобы этого не было. Ну, непонятно, почему не реагируют. Сейчас в Калининском районном суде Уфы дело Константина Бабенко рассматривают заново. Только Юрий, как и большинство других потерпевших, в правосудие и неотвратимость наказания уже не верят. Они считают, что этот процесс идет по второму кругу. Ведь изначально бывшего руководителя Треста в этом же суде уже приговаривали к реальному сроку. Только в Верховном суде приговор отменили и дело вернули на новое рассмотрение. Это просто плевок нам, просто по отношению к нам, к нашим бедам и соотношению того, что как мы должны на это реагировать. Приходят уже родственники, потому что оформлялся договор, допустим, на брата, брат умер, уже ходит брат по наследству получения того, что должно было быть в 2003-2004 году. Понятно, что люди не надеются вернуть потерянные деньги и здоровье, подорванное многочисленными разбирательствами. Единственное, на что они рассчитывают, это торжество закона над жаждой наживы нечестных на руку дельцов. Тимур Тищенко, Леонид Мешков, Башкирское спутниковое телевидение, Уфа.